необычное видео. Ну, лично для меня, потому что для меня это что-то такое прям вау. Вообще, я недолго про это думала. Мне прям так круто. И пришла эта идея. Я решила, что я обязана ее снять, потому что для меня это что-то очень-очень-очень новое. Вот в чем заключается смысл нашего видео. Сегодня я буду рассказывать про мою страну, в которой я живу, то есть про Россию на разных языках. Вот, я пока точно не знаю, сколько будет языков. Я посмотрю. У меня здесь на листочке выписано их очень-очень много. Их тут 12. Если у меня все языки не попадут в видео, напишите мне в комментариях, если вам понравится это видео. Я сниму продолжение. Вот, но мы начинаем. Hi, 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 hi. I'm Kate and I'm from Russia. I'm Kate. I'm from in Russia. Russia. I don't know English very well. I don't know English very well. I only understand in difficult words and чего, блядь? I don't know English very well. I only understand individual words and phrases. And phrases, господи. I only understand in difficult words and answers. I apologize for my pronunciation. I apologize for my pronunciation. Что? I apologize for my pronunciation. Мне кажется, не только у нерусскоязычных сейчас потечет кровь из ушей, но и у русскоязычных, кто знает английский язык. Простите, пожалуйста. Bonjour. Gâteau et moitié Russie. Gâteau et moitié Russie. Gâteau et moitié Russie. Je ne peux pas de толеранс. Это безумно сложно, я не понимаю. Я не согласен de толеранс. Я не согласен de толеранс. Француз. Интересно, если на китайском будет проще говорить. Pardon moi pour ma propension. Dia vola easy LOC. Это very big. Это ужасно. Кадия ла easy LOC.
очень сложно, очень сложно. I'm in the 11th grade. Класс. At the end of the 11th year of study, we take the exam. At the end of the 11th, at the end of the 11th year of study, we take the exam. At the end of the 11th year of study, we take the exam. I take an exam in Russian, mathematics, history and social studies. I take an exam in Russian, mathematics, history and social studies. I take an exam in Russian, mathematics, history and social studies.
she. My hobbies is driving. I like to read books. My hobbies is driving. I like to read books. My hobbies is driving. I like to read books. Mon passe-temps is the sun. Mon passe-temps is the sun. Mon passe-temps steps is le passant. Mon passe-temps is le passant. J'aime lire des livres. J'aime lire. J'aime lire des livres. J'aime lire des livres. J'aime lire des livres. Читать. J'aime lire des livres. J'aime lire des livres. 我的爱聊是画画。我的爱聊是画画。我的爱聊是画画。我的爱聊是画画。我喜欢看书。我喜欢看书。我喜欢看书。Read a book. It's harder than it look. It's harder than it's harder than it looks. It's harder than it looks. It's harder than it look. Это очень сложно, ребят, честно. Это, я признаюсь вам, это такое неспланированное видео. Думал, сразу буду придумывать что-то на ходу, переводить переводчики и говорить. Но это просто... У меня сейчас материал записан на 47 минут. Мне интересно, сколько выйдет это видео. Я не удивлюсь, если минут на 10-15 максимум. Вот, что могу сказать. Это реально очень-очень сложно. Это не так просто, как кажется со стороны. То есть там, когда люди снимают что-то, какие-то, типа свои видео, только АСМР на русском, иностранцы. Это вроде думают, блин, почему они так говорят, вроде так, блин, это так легко. Нет, ребят, это ни черта не легко. Извините, пожалуйста. Я такой харизматичный человек. Вот. Сейчас я... I'm shoes. I'm such a charismatic person. Такая веселая девочка. Вот, в общем-то, что могу сказать. Это реально очень-очень сложно. Если я действительно буду снимать вторую часть, если наберется очень-очень много просмотров и комментариев, и лайков, соответственно, вот, и я сниму АСМР на каком-то конкретном языке, на одном, потому что на несколько мозги начинают работать, например, на французском. Такой, оп, резко на китайском начинаешь говорить. Это вообще, это убийство просто. Вот, что могу добавить. Если вам захочется еще поиздеваться надо мной, напишите в комментариях или напишите, на каком языке мне поговорить. Вот, только я уже подготовлюсь нормально. Не вот так вот спонтанно. Вот. Это правда, мне кажется, я буду это очень-очень долго